Понад мільйон українців вже мають страховий медичний поліс, та схоже їхня кількість невдовзі збільшиться? Віце-прем'єр та міністр охорони здоров'я Раїса Богатирьова підтвердила, що в Україні невдовзі наповну запрацює страхова медицина. А от наскільки готові лікарні до роботи в нових умовах, та що це принесе нам, українцям зараз і дізнаємося у нашого гостя Анатолія Чубинського, генерального директора страхової компанії Нафтогазстрах, доброго ранку, пане Анатолію. От, одразу ж скажіть нам чи насправді самі заклади До того, чтобы ось эту идею страховой медицины, на они готовы? Ну, на мой взгляд, готовность, пожалуй, есть у коммерческих структур, а те э, медзаклады, которые относятся к державной и коммунальной властности, ну, наверное, процентов десять из них, где более продвинутые главные врачи, там какая-то готовность есть. Во всяком случае, они могут быстро адаптироваться к новым условиям. А подавляющее большинство, я полагаю, что их надо учить и учить, и не теряя времени, если еще года два есть в запасе, то за это время, в принципе, подготовить можно. Ну вы же знаете про всю Украину, у вас есть информация такая. Однако выставление по всей Украине до страховой медицины, чи есть разница? Потому что я знаю историю из Житомирщины, что там жоден заклад не поддерживал такую идею, и с одной страховой компанией не было договоров. Ну, хочу подтвердить свой тезис, когда-то я говорил, что все-таки принцип первого лица Везде на любом уровне управления обязательно присутствует. И очень многое зависит от руководства области или города или района. Если есть желание, есть понимание заниматься социальными вопросами для населения, тогда все идет как по маслу. А когда совершенно противоположное понимание и желание позаботиться о своих интересах, тут, конечно, мы в тупик попадаем. Мы буквально вот на прошлой неделе подписали дополнительные договора с юпатарийскими лечебными учреждениями для лечения детей на период каникул. Это очень здорово. В предыдущие годы у нас были сложности с этими руководителями. В этом году все образовалось, всем все понятно. Видимо, все-таки произошло самообучение главных врачей. Может быть, поменяли руководителей. Во всяком случае. Проблем не оказалось. А что касается Житомирской области, то это область какая-то, на наш взгляд, вроде бы стерильная. Попытки зайти в эту область, как я называю, зайти в область с нашими страховыми продуктами пока безуспешны. И я-то да понимаю, я как бывший чиновник понимаю, что эти вопросы должен решать какой-то чиновник. Ну, в первую очередь, наверное, начальник охраны здоровья области. Не надо идти к губернатору, не надо идти к заместителю, не надо никуда. Прежде всего, надо к нему обратиться. Ну, мы обратились. А мои коллеги, замы, и, там, начальники управлений пытались с отдельными главными врачами подписывать договора. Но, ну, Безуспешно. Угу. Значит, это непроходимый вариант. Я решил письменно обратиться к господину Торбусу, это начальник управления. Это еще в феврале месяце, и получил ответ, который можно использовать. Раньше бы использовали в фильетонах, э, практиковалась раньше такая, Литра литера литературный жанр, да. Ну, господин Торбас ответил, что все, что вы там обращаетесь к нам, мы ни на что не влияем. Мы не можем ни запретить, ни обязать э, руководителей медзакладов с вами работать. То есть, для чего же ты тогда сидишь? Значит, ты как начальник управления, наверное, обязан по своему статусу развивать медицину, а медицинское страхование ⁇ один из элементов медицины, и тем более это один из элементов стабильного и эффективного финансирования медицины. Но пока нас не слышат, и у меня создается впечатление, вот, как слепой и глухонемой общение такое, и один из них слепой ⁇ это я. Я вот вроде бы натыкаюсь там и там на какие-то непонятные преграды, совершенно от, ну, не, вы, необъяснимые. Как, как вы думаете, что можно сделать, чтобы эта реформа, в конце эффективно запрацювала? Все очень просто. Я уже раньше говорил, что должна быть державность в этом вопросе. Что я имею в виду? Значит, на самом высоком уровне, начиная от премьера, должны не премьера, а кабинета министров, должны быть какие-то принятые соответствующие решения, которые бы регламентировали эти все процедуры, и все станет на свои места. Постановление Кабмина обяжет руководителей губернаторов и руководителей областных управлений заниматься предметно вопросом развития, допустим, медицинского страхования, не обязательно лоббировать чьи-то интересы. Достаточно просто не мешать и создать условия. Ну и объективно вот. выслать. И абсолютно верно. И тут сложного ничего нет. И вот мы получаем такие ответы непонятные. А наши партнеры, журналисты задали такие же вопросы господину Торб, Торбасу. И даже обратились в Министерство охраны здоровья. И получили интересные ответы э, на, св... может, на свои запросы. Вот. Господин Торбас говорит, что питание еще до укладания закладами коммунальной власти договоров с страховыми компаниями про надание добровольного медицинского страхования за страхованных особ находится в стадии разработки. Ну, это вроде бы можно разрабатывать проект сложнейший там полетов в космос и прочее. Что тут разрабатывать? Да тут нечего разрабатывать. Все разработано. Достаточно просто маленькое конструктивное решение, ничего более. А министерство за подписью заступника министра господина Богачева наших журналистов отослало к пяти законодательным актам. Не о чем речь, что, на что он ответил, непонятно. Ну, ему, естественно, кто-то подготовил такой безобразный ответ. Ты заместитель министра, значит, надо принимать решения, надо разобраться, почему эти вопросы появились, какие надо решения принять. То есть завернули в вату этот вопрос, и до сегодняшнего дня, вот это с февраля месяца так. Ну, от давайте з іншого погляду подивимося з, зі сторони корупції. Чи правда, що от подібна ініціатива може зменшити якраз корупцію? Чого чекати вигідного українця? Значительно, значительно. Як я називаю, медицинське страхування зашиває кармани врачам. Угу. Ну, это образно говоря, ну, мы-то а, мы понимаем, так... что бесплатность медицины, она к чему подталкивает? Наоборот, к увеличенной платности. А медицинское страхование позволяет, что человек, имея страховой полис, получает право на медицинские услуги, а врач, видя этот страховой полис, обязан предоставить эти медицинские услуги. А страховая компания, как третье лицо, оплатить затраты одних в пользу других. Вот тобто, уж простая схема и доступная. То есть, в принципе, можно говорить, что коррупция, в принципе, изменилась. Повинна зменшитися, якщо все ефективно значительно, запрацює. Значительно. Ну а українцям це дає спокій в плані того, що якщо раптово захворів, я так розумію, то е, гарантовано буде певний рівень лікування. Конечно. Але є те, що згори там трохи більше буде, то це вже компенсує сама людина. Але е, певний рівень да, у ну, всякому випадку на 80 90 я як застрахований, я уверен, що ці затрати будуть компенсувані страховою компанією. Да, так, які там можуть бути відклонення. Какие-то лекарства дорогостоящие, какие-то манипуляции, какие-то повторные там, диагностические процедуры потребуются. Да, это может быть за какой-то лимит выйдет. Но на сегодняшний день большинство страховых компаний, мы в том числе, расширяем Перелік того, що входить. Да, і, по Анатолію, і По об'єму, і по содержанню. Дякую вам, що завітали до нас сьогодні. Сподіваюся, українці будуть менше хворіти, а як вже захворіли, будуть правильно ставитися до свого здоров'я. Дякую вам. Да, спасибо. Сьогодні ми запитали у нашого гостя Анатолія Чубинського, генерального директора страхової компанії Нафтогазстрах, наскільки ми готові до запровадження страхової медицини в Україні. Якщо хочете долучитися до розмови, пишіть адресу на екрані. Ранок на телеканалі «Ера» Триває. Ми рухаємося до наступних цікавих тем.